Ради него на край света пойдет. Верни мою кошечку. Я наконец постиг вашу высшую цель. Все должны пройти по пути. Вот увидишь. Либералы запретят нам... Я хочу принести извинения членам брата Дэна. И в частности отцу Иосифу Сиду. У тебя лишней херни не будет и лишних проблем. Такой хороший мальчик. Привет, Мейбл. Случилось неизбежное. Вчера Нодл покинул нас. Теперь в доме станет так пусто без этого ленивого увольня. Мне бы хотелось оставить его. Я могу переслать столбик, по которому он лазил. И чтобы положить ему в пасть. Он так любил их есть. Я не знаю, делаешь ли ты чучело змей. Ох, извини. Чем бы you
Мальчики здесь молодые. Моя бабушка круче. Вижу врага. Если случится несварение желудка, я за тобой убирать не буду. Если ты думаешь, что получишь деньги за доброе дело, у меня плохие новости. Признаться, думала, больше тебя не увижу. Мне-то казалось, ты туповат. Но, похоже, я ошиблась. Вот что. Забирай эту чертову кошку. Мне было так спокойно, когда никто не требовал еды, воды и внимания. Ну вот и все, ступай.